как бы представитель велообщества. Да, я, меня зовут Валерий Дурумов, я представитель велополковства, да? Ну а вы, есть, вы меня знаете, да, мы на велотусовках встречаемся, вот и будем встречаться, в велодень у нас будет. Да? Вот от ребят наших коллег, вот, автомобилистов, поступило такое предложение, как бы объединить наши усилия. Какие это? Вот, смотрите, начался сезон, да, начался сезон велосипедистов, все выезжают, все мы катаемся и днем, и вечерами, да? Но ну, вы заметили, наверное, и в СМИ, там, по... Увеличится количество аварий, травматизма, воровства велосипедов. Вот ребята занимаются этим же только с автомобилем, и также не отслеживают ночной город. Да, ночной город. И поэтому если вот ребят, ребят такое предложение, да, давайте обсудим, сможем мы объединить наши усилия. Да. Все равно мы тоже вечерами катаемся, в ночью будет жаркое лето. Все покатушки будут в основном ночные. Поэтому можно совмещать полезное с приятным. А как это происходит? Вот Ребята, я думаю, вам более подробно объясню. Дима меня зовут, организатор автоклуба. На велике, если <сиэтуэр> <сиэтуэр> это машина. Да, второй день. <сиэтуэр> Патрулируем ночью, есть результаты некие. <сиэтуэр> <Дети. сиэтуэр> По патрулированию <сиэтуэр> задержания, так и пьяных водителей задерживаем, но оформляем всех подряд, так сказать, где есть правонарушение админ, такое ну, воровство, сливание бензина, снимание колес, разное такое, разбитие автомобилей. Хотим с Александром предложить такую тему сделать. Сейчас пошла тема на велосипеды, очень сильно их как воруют, поэтому можно как бы так присоединиться. Ну, и совместно, э, не довоним на машине, догонят пешком, не догоним пешком, догонят на велосипеде. Есть канал Зела где мы по ЗЭЛа э, працюем по районам, делим районы э, по секторам, ну, то есть распределяемся в принципе друг от друга там в 5-7 в минутах и вдруг шум ну то есть сразу же на подхвате, вдруг какая-то ЧП, беда, ну кто-то что-то видит, сразу же сам не бросается, потому что чтобы было, ну как сказать, так и кружить в кольцо взять 5-6 человек, потому что не каждый Робин Гуд, мало ли что здоровье важнее, но ну, как-то так. И работаем по каналу Зела. Ну, есть, есть общий канал Зела, я могу его открыть, опубликовать ВКонтакте, Racing Club Полтава. Вконтакте группа, там открою доступ. Ну, то есть, и все могут в общий канал зайти. Если кто-то ночью приезжает, ну то есть видит что-то, <клево> можно отследить, проследить, ко мне позвонить, ну то есть, где выедет ближайший наряд, ну то есть как бы, и уже примет меры также и вы поучаствуйте и тому подобное как-то так или на сбор можете приезжать на сбор к нам у нас сегодня будет патрулирование в 12 часов сбор на офисе ну то есть где проходит инструктаж мы делимся пьем кофе чай кто что э, инструктируемся и разъезжаемся по районам ну, то есть э, кто на машине патрулирует кто машину ставит и пешком ходим потому что бензин значит, тоже ну, все на собственном энтузиазме так сказать никто денег за это не платит Политику мы не пиарим, в политику тоже не вступаем. Кошмарим милицию за то, что, чтобы она, так сказать, оформляла все по закону, как-то так. Ну, если есть вопросы, можете задать. Не скажу, что совместно работаем. Мы сотрудничаем с сотрудниками ГАИ, вот, с милиционерами, которые с точки зрения правового поля, они подкрепляют наши действия. То есть если мы там зажимаем в кольцо какого-нибудь злостного нарушителя, вот, подъезжает милиция, и дальше уже в правовом поле они его фиксируют. Задавайте, пожалуйста.